зовут Шарипов Ильдар. Я живу в Казани, работаю в Москве. По телевизору увидел передачу про эту клинику, про Амирана Ефремовича, и пришел к нему с проблемой ночного храпа и остановки дыхания. Как он выяснил, это у меня получилось из неправильного прикуса зубов. А прикус был неправильный из-за того, что у меня были стерты зубы, особенно нижняя челюсть. Мы, значит, поставили ее вместе с Амираном Ефремовичем в правильное положение. И, соответственно, потом сделали протезирование всех зубов. Получилось очень хорошо, мне очень нравится. Все рады, довольны, я в том числе. Спасибо. Ну, приятно стало улыбаться, понимать, что у тебя все хорошо с зубами. Нормальная улыбка, значит, всем нравится. Какой-то обаяние добавилось, наверное. Уверенность в себе, да, правильно, совершенно верно, в себе, в жизни. Все здорово, все отлично.